Всем привет, с вами Андроиден, и мы начинаем. Как вы видите, у меня в руках Redstone. Да, он появился в нашей версии. И... Ну, он, в общем... Он нигде вот не клык, как на компе. Но он позволяет делать разные вещи. Давайте посмотрим, какие. Сейчас... Во-первых, он делает вот такие вот вещи, и вот такие вот вещи. У меня всего 78 редстоуна, и я вам докажу сейчас, что как бы его можно... Но сначала я вам кое-что покажу. Сейчас я сюда все вещи свои сложу. Ходим из Майнкрафта. Изменить. Э -э Ой, в креатив. Все, выходим. Заходим в Майнкрафт. И да, включить. И вот сейчас кое-что, так сказать, сделаем. И что же мы сделаем? Так, ну мы возьмем блок Redstone, сюда, ну и, так сказать, возьмем. потом я покажу на каком он будет быть Redstone. Ну, вот, вот так вот положили, его в Survival можно найти, Там, в пещерах, в шахтах. Ну, я помню. Ну, вы, наверное, помните, то, что мы тоже находили там шахты, да? Вот. Ну, кто смотрел, конечно, видео. Так. Ну, у нас ночь. Ну, ставим. Так. Черт, у нас все еще пропали. А хотя... Сейчас сделаем... Так, так. Сделаем... каменную кирку. А, да, точно. Палки же еще нужны. Нет, не получается. Ну что ж, ну вы видели с вами что он. Что спасибо за просмотр. Смотрите мои видео. Пускать. Ну, все. всем пока.